президента несмотря на то по состоянию здоровья это э, смерть и исполнять обязанности захватывать органы власти прокуратуру сбу милицию воинские части склады с оружием это считается героизмом а вот проведение митинга это недопустимо поэтому такой митинг. Поэтому я его не объявляю. Я этим работникам исполнительной службы заявил, что здесь состоится встреча с народным депутатом Украины третьего созыва Тищенко Павлом Васильевичем в связи с тем, что других легитимных депутатов практически не осталось. Я имею в виду тех, кто находится сегодня в Верховной Раде и штампует антиконституционные законы. Сегодня мы собрались для того, чтобы отметить годовщину всесоюзного референдума, который состоялся 17 марта 1990 года. Тогда украинцы проголосовали за сохранение или за создание обновленного союза. 70, более 70% украинцев проголосовали за то, чтобы создан был, вернее преобразованный преобразован СССР, обновленный союз. Мы сторонники союза, славянских государств, а также Казахстана. Украина, Россия, Белоруссия и Казахстан. Я считаю, что такой союз пойдет на пользу украинского народа. Мы патриоты Украины.